У листопаде минулого года Александр Лукашенко поднял пытание дистанционирования огульных и господарших судов Украины, что в свою очередь ускладняет процесс судовой обороны громадян и доступ до правосудия. Тогда же и было вырешено реформовать судовую систему. Сгодно с двумя указами президента и с декретом номер 6, с первого студеня у Беларуси уже денежная единая судовая система. Высший господарший суд спынил свое основание. На правах коллеги ЮНУ новое у склад Верховного суда Республики Беларусь». Как это працует на практике – Разбирались наши корреспонденты. 1га студзеня ў краіне дзейнічае адзіная сістэма судоў, у якую ўвайшы агульныя і гаспадарчыя суды. Узначальвае гэтую сістэму вярхоўны суд. Такім чынам створаны адзіны судовы орган па грамадзянскіх, крымінальных, адміністрацыйных і эканамічных справах. Цяпер суды дзейнічаць згодна адзінай судовай практыцы, выкарыстоўваюць адзіную сістэму тлумашэння і прымянення нормаў матэрыяльнага права. У брэйскай вобласці больш няма гаспадаршага суда, затое ёсць эканамічны. Функцыі і, і прававыя подставы засталіся нязменными. Единственное, на мой взгляд, существенное изменение – это то, что с 1 января служба судебного исполнения при хозяйственном суде не существует. Эти функции переданы специально созданному управлению принудительного исполнения при главном управлении юстиции Брестского обл. исполкома. На во что судиться, коли можно домовиться. Медиация – это технология урегулирования спрэшек по судом, а лес – уделом компетентного специалиста. 24 студеня уступая у силу закон об медиации, и ей дозволить снизить нагрузку на суды. До прикладу, что месячная нагрузка на судью выросла на 20 справ и досягнула 90 материалов. А это превышает все нормы. На сегодняшний день, если брать статистику прошедшего года, из 1661 рассмотренного дела в суде 50 процентов переданы медиаторам. Из этих 50 процентов 784 дела или 70% заключены мировые соглашения, то есть результат налицо. Створение один национальной судовой системы и активное развитие медиации повинны позитивно поуплывать на якость и оперативность белорусского правосудия. Катерина Булатецкая, Василь Полховский. Областные новины. Брест.